окружили ее проститутки. Брысь! Брысь кому сказала. Матильда, сучка. Куда ползешь? Куда? Куда? Куда, мальчик? Блядь, Матильда уезжает, туда нахер ей надо вывезти. Блядь, Матильда уезжает, туда нахер ей надо вывезти. Дай-то кот загнал ее, эту черномазычу. Дай-то кот загнал ее, эту черномазычу. Иди туда. Сюда ползет. Сюда ползет. Нахер ты усралась? Куда ползешь, дура?